Внимание, внимание! Говорит Нехта. Передаем важное сообщение. 24 февраля в 5 часов утра, без всякого формального повода, российские вооруженные силы атаковали границы независимой республики Украина. Началось российское вторжение. То, во что еще накануне мало кто мог поверить, все же случилось. Даже самые уважаемые военные эксперты на Западе до последнего утверждали, что Россия ограничится лишь признанием сепаратистских ДНР и ЛНР. Угрозы Путина всерьез не воспринимались и расценивались как попытка торговаться. Но раннее утро 24 февраля 2022 перевернуло все представления о России и Путине даже у тех, кто раньше еще мог сомневаться. А весь мир перевернулся с ног на голову. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Уже ближе к 5 часам утра первые взрывы разбудили жителей Киева, Харькова, Одессы, Краматорска и других городов независимой Украины. Были атакованы аэродромы, военные объекты, части, склады и другая важная для страны инфраструктура. И неважно под каким предлогом и обоснованием, военная агрессия против суверенной страны в 21 веке внезапно, подло, на рассвете, как когда-то нацисты. Ровно в 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Киев бомбили, нам объявили, что началась война. И тоже не без провокаций. В той войне казусом белли было нападение на немецкую радиостанцию в Гляйвице, в этой якобы обстрелы Донбасса Украиной. Тогда это был Гитлер, сегодня Путин. Тогда началась Вторая мировая. Сегодня война Путина со всем цивилизованным миром. Загадочность и непредсказуемость, угрозы и странные высказывания. И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. Личность российского диктатора при всей его публичности остается покрыта тайной и конспирологическими теориями. Штази, Кремль, Курск, ботокс, двойники, бункер, отравление и заказные убийства, подавление оппозиции и свободы слова, пенсионная реформа, война в Грузии, Украине, Сирии, захват Крыма. Чем только не запомнится истории многогранная личность второго и, судя по всему, пожизненного президента Российской Федерации. В этом ролике мы попытаемся понять, кто же такой Владимир Путин на самом деле, чего нам стоит ожидать от его неожиданных действий и чем и когда может закончиться вооруженный конфликт в Украине. А поскольку Бункерный очень любит историю, то и начнем мы именно с нее. Итак, история одного питерского парня с комплексом Наполеона. Давайте мы изменим картинку. Стремительная карьера чекиста средней руки стала активно развиваться после распада Советского Союза. Некогда верный социалистическим идеалам майор Путин быстро сообразил, самое теплое место можно будет найти только при новой власти. Быстро пригревшись на месте заместителя мэра Санкт-Петербурга, взгляд его устремился в сторону Кремля. Воспользовавшись связями в высших кругах кабинета министров и не скрывая своего отношения к бизнесу 90-х, бывший чекист-таксист сумел убедить в своей лояльности не только верхушку правительства в новой стране, но и олигархию, в руках которой было сосредоточено все народное достояние России. А какой у нас строй сегодня? Никак не демократия. Сегодня у нас, признаем честно, олигархия, то есть власть ограниченного замкнутого числа персон. Иными словами, лоббизм и неприкрытая коррупция позволили Путину без особо резких телодвижений оказаться в теплом кресле сначала временно исполняющего обязанности президента, а после ухода уставшего Ельцина и полноправного руководителя страны. Владимир Владимирович Путин.
берегите Россию. Именно в этом я вижу свою главную президентскую обязанность. Придя к власти, Путин, не стесняясь в выражениях, явил себя миру в образе спасителя России, который не собирается давать в обиду ни свою страну, ни свой народ, ни свой вымышленный мирок – русский мирок. НАТО выдвигает свои передовые силы к нашим государственным границам. А мы, строго выполняя договор, никак не реагируем на эти действия. Хотя тогда никто еще даже и близко не собирался предъявлять России каких-либо претензий. Но ведь, в конце концов, Россия, как вы думаете, Россия, наверное, могла бы вступить в НАТО. Думаете ли вы, что Россия могла бы действительно присоединиться к НАТО в качестве полноправного члена? Почему нет? Почему нет? Значит, я не исключаю такой возможности. И я не представляю себе своей собственной страны в отрыве от Европы и от так называемого, как мы часто говорим, цивилизованного мира. Поэтому с трудом представляю себе и НАТО в качестве врага. Заручившись поддержкой завоеванного электората, Путин решил повоевать по-настоящему и нетривиальным образом завершил начатую еще предшественником военную кампанию в Чечне. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно. Первые звоночки о неадекватности персонажа не заставили себя долго ждать. Огромные потери российских солдат-срочников в обмен на перемирие с главарем их же убийц заставили многих россиян усомниться в правильности собственного выбора. Серия террористических актов на Дубровке и в Беслане дают самое красочное представление образа Путина тех лет. Фразу «с террористами не может быть переговоров» многие тогда восприняли как наплевательское отношение к жертвам со стороны России. Но Путин дал понять, здесь главный он, и только он будет решать и вершить судьбы. Она утонула. Именно под эгидой борьбы с терроризмом путинская Россия берет курс на наращивание военной мощи и восходит на пьедестал стран с наибольшим количеством ядерного оружия. Я хочу еще раз подчеркнуть, что действия в России направлены исключительно против международного терроризма и международного экстремизма, носящий глобальный характер. И Россия в данном случае выступает в борьбе против этих явлений в одиночку. Проходит еще немного времени, и на обложках главных мировых журналов вместо президента большой страны неуравновешенный маленький человек, который способен нажать на красную кнопку только ради удовлетворения собственных амбиций. Последнее десятилетие правления Путина вызывает еще больше вопросов об истинных намерениях и планах этого непонятного, озлобленного на весь мир и при этом одинокого во всех смыслах человека. Открытая игра с российскими законами через создание тандема Путин-Медведев ясно дала понять всему миру. Просто так уходить он не собирается. И, как полагается императору, а Путин очень любит изучать историю, правда, выборочно и без выводов, править он должен или до детей, или до смерти. Но поскольку имелись только дочери, которых потянуло за границу, оставался только второй вариант. Со всеми вытекающими из всех щелей последствиями. Стремление русского мира, исторической России к восстановлению единства. После окончательного установления путинизма в России начинается неприкрытая и незамысловатая демонстрация империалистических замашек. Без изящных побед Путин не может спокойно отсидеть ни один свой срок. Будь то завершение Второй Чеченской, которое привело страну к масштабным терактам, но восстановило контроль России над территорией, или война в Абхазии и Южной Осетии за 4 года до появления сепаратистов на Донбассе. Вообще, самопровозглашенные республики Путин любит, но только если они пророссийские. По словам Владимира Путина, агрессия Грузии против Южной Осетии готовилась очень давно, под информационным прикрытием западных средств массовой информации, постоянно заявлявших об имперских настроениях в соседней России, грузинская армия усиленно вооружалась. Конечно, мы вынуждены были отвечать. А как же иначе? Или что, нам и в этом случае нужно было утереть кровавые сопли, как в таких случаях говорят, и склонить голову? Причем любая военная дичь происходит исключительно на основе неких личных познаний питерского чекиста в истории. Путин посоветовал учить историю. Осетия Южная и ее части Северная вошла в состав России еще в XVIII веке. Абхазия в начале XIX, когда на месте Грузии была
Тифлисская губерния. После революции Грузия оккупировала обе республики, введя против их народов, по сути, геноцид. Россия просто вынуждена была признать независимость этих республик и защитить народы и Абхазии, и Южной Осетии. Это даже не была Грузия. Нарастает и воинственное отношение к любой политической оппозиции. На словах сдержанная, все же народ смотрит, на деле неприкрытая. И что представить сегодня, в 21 веке? В 2015 году лидер оппозиции демонстративно расстреливается у стен Кремля. Это за пределами вообще воображения. Страна катится в пропасть. Расправа над любым инакомыслящим, публичным и не только человеком еще больше окрашивает руки диктатора в цвет крови. Сомнений, что Путин готов и хочет убивать, больше нет. Привет, это Навальный. Я знаю, кто хотел меня убить. Я знаю, где они живут, я знаю, где они работают, я знаю их настоящие имена, я знаю их поддельные имена. У меня есть их фотографии. Естественно, что наглое поведение руководителя страны больше не могло оставаться незамеченным. После оккупации Крыма последствия международных санкций отразились и на кошельках многих россиян. К началу 20-го рейтинг Путина опускается до исторического минимума. По-быстрому провернув конституционную реформу, его взгляд вновь устремляется в сторону Украины. Свободной, независимой и готовой за себя постоять. То есть такой, которая ему до ужаса не нравится. Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. После Крыма и части Донбасса он уже просто не может перестать думать о новой территории, грезя оказаться в школьных учебниках величайшим правителем России в истории. Европа взбеленился, грязной ложью навалился и вежливо ответил Путин: нас не трогать, мы не шутим. Владимир Путин молодец, политик, лидер и борец. Вы меня рассмешили. Дай вам Бог здоровья, потому что уже конец рабочего дня, так, в принципе, уже спать пора. Поеду домой с хорошим настроением. Вся риторика кремлевского палача заполнена байками об исторической принадлежности Украины к Великой Российской империи. Ведь мы не просто близкие соседи. Мы фактически, как я уже много раз говорил, один народ. Киев – мать городов русских. Древняя Русь – это наш общий исток. Мы все равно не сможем друг без друга. Абсурд доходит до того, что доморощенный историк даже выпускает несколько статей, в которых он словно оправдывает и захват чужих территорий, и полууничтоженный Донбасс, захватить полностью который не вышло, и сбитый самолет, и 13,5 тысяч погибших на войне. Но везде у нас как раньше трактовалась эта этническая составляющая. Были великороссы, белороссы и малороссы. Потом под воздействием внешних факторов, а потом еще большевики внесли свою лепту, значит, у нас начали как бы разделять единый русский народ. Кстати говоря, мы, к сожалению, сейчас не сможем поговорить об этом как бы подробно. Я уже думал над этим, я статью напишу отдельно. Однако военные действия на оккупированных территориях не приводят ни одной из сторон к какому-либо результату. Пропаганда измотана кризисом идей, новых побед нет, а качество жизни электората неуклонно падает. Тогда дедушка, сидя у ядерной кнопки, самого ценного, что у него есть, пока деменция окончательно не взяла свое, начинает рисовать дальнейшие планы по завоеванию мира. Пока что только русского. Украина для нас это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Издавна жители юго-западных исторических древнерусских земель называли себя русскими и православными. Современная Украина целиком и полностью была создана Россией. Предварительно порешав все вопросы с Лукашенко, началась активная подготовка будущего пушечного мяса. В начале этого года российские войска со всей страны начинают потихоньку стягиваться к границе с Украиной. Однако для быстрой атаки на Киев просто жизненно необходима территория Беларуси. Туда части российской армии забрасываются под видом учений. Вы до сих пор верите, что мы будем отсюда нападать на Украину, или у вас уже, извините, по-народному скажу, этот бздык прошел? Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда.
Спасибо. Тем более с оружием. Однако даже самые антипутинские политические деятели по-прежнему не сомневаются в том, что это лишь очередной повод бункерного просто обратить на себя внимание. Верите ли вы в то, что начнется широкомасштабное вторжение России в Украину? Это, я думаю, не вопрос веры. По моим представлениям о мотивациях, скорее нет. Скорее, довольно уверенно сейчас нет. Никакого наступления не будет. Никакого вторжения не будет, никакой войны не будет. Полномасштабная война, мне кажется, сейчас менее вероятна, потому что цена для Путина резко повысилась. На сегодняшний день я не вижу возможности для того, чтобы осуществить эту войну. Основная масса нормальных людей за пределами этого информационного поля. Они искренне удивляются, что Украина готовится к войне. И не мудрено, на дворе непростой 22-й. Мир еще не до конца восстановился после эпидемиологической катастрофы и общего падения экономик, внутренних разборок и сложных планов на будущее. О масштабной войне никто даже и близко не думает. Предостережения разведки США о возможном вторжении для многих проходят мимо ушей. Российские ракеты и бомбы будут сброшены на территорию Украины. Коммуникации будут нарушены. Кибератаки отключат ключевые структуры. После этого российские танки и войска двинутся к ключевым целям, которые уже определены и отмечены на картах в детальных планах. Мы полагаем, что в число этих целей входит украинская столица Киев. Пика своего накала ситуация достигает в 20-х числах февраля. В интернете активно форсится прошлогоднее видео с Жириновским, где он озвучивает таинственную дату и время. Не надо бряцать оружием. Надо сказать, давайте выполнять. Отказываетесь, тогда мы можем принять другую программу. А какую вы почувствуете? 4 часа утра 22 февраля. Я бы хотел, чтобы 22 год был бы годом мирным, но я люблю правду. 75 лет говорю правду. Это будет год не мирный. Это будет год, когда, наконец, Россия станет снова великой страной, и все должны заткнуться и уважать нашу страну. Но точное последующее развитие событий до последнего мало кто мог себе представить. Ведь даже сам бункерный миролюб, очень любивший разводить сталкивающихся лбами в Карабахе Армению и Азербайджан, заверял, что война не нужна никому на этой планете. А нам конфликты не нужны. А все его танчики и самолетики прилетели в граничащие с Украиной области просто для учений. Никто никогда не говорил, что российские войска будут оставаться на территории Беларуси. Об этом никогда речи не шло. Речь идет о союзных учениях, и, естественно, подразумевается, что по завершении этих учений войска вернутся в свои постоянные места дислокации. Но, увы, то, во что мало кто верил, случилось. Возбесившись от того, что карты раскрыты, Путин отбросил формализм и пустил в ход самый примитивный вариант. За помощью к России обратились лидеры так называемых ЛНР и ДНР. Они синхронно объявили об обстрелах своей территории со стороны Украины и начале эвакуации жителей. Вооруженные силы противника находятся в боевых порядках и готовы к силовому захвату Донбасса. По данным разведки, украинский агрессор планирует осуществить не только провокации на линии боевого соприкосновения, но организовать глубокий прорыв вглубь территории нашей республики. Видео были опубликованы 18 февраля, но, судя по их метаданным, записаны были еще 16-го. А из перехваченных СБУ переговоров стало ясно – все обстрелы вели сами сепаратисты. Еще заряжай! Заряжай! Огонь! Штук 20 есть, будет. У нас ствол уже дымит, штук 20, ушатаем пушку. А я не знаю, то что-то на части подорвали. Возле ГРЭСа. Там минометка своя по ежику ложит. Как перенаведу. Пиздец, попали. Постановкой оказался и Совбез, на котором Путин и его подельники признали независимость бандформирований Пушилина и Пасечника. Во время якобы прямого эфира все обратили внимание на часы Шойгу, которые отставали на 4 часа, и оборванное выступление генпрокурора. Позже в Кремле подтвердили, что трансляция не была прямой. ДНР и ЛНР признали раньше, чем они сами об этом попросили. Поздравляю вас. А глава СВР Нарышкин невольно раскрыл и дальнейшие планы. Вы предлагаете начать переговорный процесс? Нет, я... Или признавать суверенитет их? А я
Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании. Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, да, да или нет? говорю, да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет. Да. Я поддерживаю предложение о признании независимости. Хорошо, пожалуйста, садитесь. Спасибо. Владимир Александрович. Замазав все ближайшее окружение, подходы к трибуне были ничем иным, как присягой, Путин выступил с лекцией, в которой фактически отказал Украине в праве на существование. Кстати, она тоже была записана еще 21-го. Сегодня хочу только сказать о том, что все было именно так. Это исторический факт. Собственно, как уже сказал, в результате большевистской политики и возникла советская Украина, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Украина имени Владимира Ильича Ленина. Эту историческую чушь шеф Пескова нес и на многочасовых переговорах с западными лидерами. Те поняли, что пациент безнадежен, но вступаться за Украину не спешили, по крайней мере, в военном плане. Лейтмотивом всех заявлений было «Кремль дорого заплатит за вторжение». Россия заплатит высокую цену, в том числе в виде дополнительных санкций. То есть гопников вежливо попросили спрятать ножичек и пригрозили не пускать в магазин за семечками. Насколько испугала такая перспектива, ответил путинский посол в Швеции. Извините за язык, но мы срали на санкции Запада. Рано утром 24 февраля путинские войска нанесли ракетные удары по военным объектам практически на всей территории Украины. От них пострадало и мирное население. После этого началось наступление вглубь страны. Войска выдвинулись из Донбасса, Крыма и с территории Беларуси. Вот едут, уже столько машин. Украинцы стойко держали оборону и посылали оккупантов на понятном им языке. Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди нахуй. В военкоматы потянулись добровольцы, выстроились очереди к донорским пунктам. В то время как агрессоры разбегались и массово сдавались в плен, украинцы голыми руками захватывали БТРы, флегматично уносили мины с дорог и заставляли оккупантов нервно стрелять в землю. Чтобы ловить засланных Путиным диверсантов, был придуман своеобразный пароль. Скажи слово «поляныця». А ну скажи, давай, говори, поляныця. Поляныця. Так это клубника на русском. Поляница, Уже к концу второго дня стало ясно, Блицкриг провалился. А то, что замыслом была именно молниеносная война, выдали пропагандисты. Утром 26 февраля на сайте РИА Новости вышла статья «Наступление России и нового мира» ровно в 8:00, то есть публикация была запланирована заранее. Ее оперативно удалили, но в архивах интернета все осталось. Вот только одна цитата. «Россия восстанавливает свою историческую полноту, собирая русский мир вместе во всей его совокупности великороссов, белорусов и малороссов». Один большой, огромный русский мир. Наступление увязло. За 5 дней был взят всего один крупный город – Бердянск, но и там оккупантов встретили вовсе не хлебом-солью. Домой! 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 Ребята, покиньте вашу улицу. Покиньте куда? Это наши улицы! Наши улицы! Это наши улицы! Наш город, блядь! Наши это ваш город! Блядь! Ну уйдите, задал, уходите! По всему миру начались протесты против действий России. Сотни тысяч людей вышли на улицы Берлина и Праги. В первый же день марши прокатились по всем крупным городам России. Тысячи людей были задержаны. В Петербурге в автозак отвели даже блокадницу.
Самые массовые протесты с осени 2020-го прошли в Минске. Участников преследовали и брутально задерживали. Но белорусы показали украинцам, что не являются пособниками Лукашенко и Путина. Нет войне! Нет войне! Нет войне! За считанные дни Россия превратилась в страну-изгоя. Против кремлевской банды и лично Путина ввели беспрецедентные санкции ЕС, Великобритания и США. Не проходит и часа без того, чтобы к ним не присоединилась какая-нибудь новая страна. Пробивает дно рубль, небо над Европой закрыто для российских авиакомпаний, терпит крах главная инвестиция последних лет – газопровод «Северный поток-2». У Петербурга забирают финал Лиги чемпионов, а у Сочи этап Формулы-1. Российские команды уже не могут выступать даже под нейтральным флагом, их попросту отлучили от большого спорта. Душеполная резина. Финансовую систему начинают отключать от SWIFT, заблокированы резервы Центробанка, заморожены заграничные счета олигархов. Многие из них уже высказались против войны и потребовали объяснений. Настоящим флешмобом стали и выступления сначала российских, а потом и мировых звезд. Но никто не высказался трогательнее этой украинской девочки. Владимир Путин, обращаются к вам дети Украины. Отзовите свои войска. Несмотря на все заверения, что под ударами только военные объекты, ракеты регулярно попадают в жилые дома и детские сады. Бомбардировки не прекращаются даже во время переговоров. По Киеву уже ударили баллистические ракеты. Поставлен на боевое дежурство ядерный арсенал. Сейчас на украинской территории наши солдаты и офицеры сражаются за Россию, за мирную жизнь для граждан Донбасса, за денацификацию и демилитаризацию Украины, чтобы никакая антироссия, годами создаваемая Западом прямо у наших границ, нам не угрожала. В том числе и ядерным оружием, как это было в последнее время. Трудные времена создают сильных людей. Владимир Зеленский показал, каким должен быть президент военного времени. Зеленский в самый тяжелый момент не просто не сдается. Зеленский каждым словом и поступком показывает, что он со своим народом и будет с ним до победы над оккупантами. Ну а бывший чекист средней руки, помощник мэра на побегушках и прислужник олигархов, с детства мечтавший о золотом унитазе, который прячется в бункере от каждого чиха и проводит переговоры за 5-метровым столом, потому что боится заболеть. Это жалкая и ничтожная пародия на политика. Я лакец, я дагестанец, я чеченец, ингуш, русский, татарин, еврей, мордвин, осетин. Он ёбнутый Владимир Путин, чтобы вы поняли. С упорством, достойным лучшего применения, Путин продолжает вести «Титаник» к столкновению с айсбергом. Начав войну как Гитлер, он вряд ли ее так же закончит, как любой гопник слишком труслив. Путей к отступлению больше нет, а значит впереди или трибунал, или табакерка. Отвечая на главный вопрос этого ролика, зачем Путин это сделал? Может быть, он смертельно болен и решил нетривиальным способом войти в историю, завершив ее ход? Если он хочет совершить самоубийство, то не нужно использовать ядерный арсенал. Он должен последовать примеру того парня в берлинском бункере в мае 45-го. Или просто душевно болен. Я долго думал, какие есть аргументы у Путина для того, чтобы так себя вести. Хоть какие-нибудь. Самый простой ответ такой. Он больной человек. Он очень психически больной человек. А может, он просто до боли убежден в своей мессианской роли? И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. Или ему просто уж больно хочется, чтобы с ним считались? Вам нужны великие потрясения, а мне нужна великая Россия. Считаться с ним будут, но насчитают в итоге столько, что больно станет всем россиянам, которые выйдут и сделают больно самому Путину. Нет войне! Нет войне! И пока все вокруг этой боли и крутится. В Украине боль и страх от ран, потери родных и родных мест. В мире боль и борьба за Украину. В Беларуси боль от бессилия и желание всю эту боль куда-нибудь выплеснуть. А ничего не болит сейчас, пожалуй, только у мертвых. И пока мы живы и делаем что-то, чтобы эта боль ушла, у наших больных врагов нет ни единого шанса.